Вся психология за 1 минуту. Ты – это твои мысли. Думай дерьмово, жизнь будет дерьмом. Эмоции – это не враг, а компас. Злость – значит границы нарушены. Страх – значит важно. Тревога – значит живешь в будущем, а надо в настоящем. Привычки сильнее мотивации. Хочешь изменить жизнь – меняй свои привычки. Твое прошлое – это книга. Ее можно читать, но жить в ней нельзя. Другие люди – это зеркало. То, что тебя бесит в них, их бесит в тебе. Контроль – это иллюзия. Все, что ты можешь контролировать – это свои решения. Кратко, ты архитектор. Ты строишь свою жизнь из мыслей, чувств и решений.